Почему диеты не работают, если вы храпите? Вы можете жить в спортзале или есть один салат, но если вы храпите, ваш жиросжигающий гормон лептин просто не вырабатывается. Дело в том, что основной объем соматотропного гормона вырабатывается только в глубокой фазе. При апное сна вы не доходите до этой фазы, поэтому мозг подбуживает организм, чтобы вы не задохнулись. Остановка дыхания равно стресс для организма. Стресс – высокий кортизол, а кортизол – жир на животе, который не уходит. СИПАП-терапия – это не просто лечение храпа, это восстановление вашего метаболизма. Когда уровень кислорода в норме, гормональная система размораживается и вес начинает уходить без изнурительных усилий. Хотите узнать, мешает ли ваш сон вашей фигуре? Тогда запишитесь к нам на диагностику.